Привет всем! Меня зовут Женя, а это моя дочка Мелисса. Привет. Сегодня мы будем готовить волшебный молочный коктейль, правильно, от бронхита. Почему он волшебный? Нам понадобится жир козы или жир овцы, то, что у вас в доступности. Сало промоем в воде от загрязнений и обсушим его бумажными полотенцами. Очищенный кусок нарежем небольшими ломтиками. Йоду очень привлек свежий запах сала. Выберем толстодонную посуду и пересыпем в нее нарезку сала. Но будем помнить о том, что посуда обязательно должна быть сухой, без единой капли воды. Поместим емкость на плиту, включим максимальный нагрев и первые 5 минут прожарим кусочки до румяной корочки, чтобы они образовали жир. Йода приобщилась к нам поближе к мясу. Мелисса, какие ты любишь коктейли? Молочные. Молочные. А молочные еще? Клубникой. С клубникой. А лечебные коктейли тебе нравятся? И пробовать. Как это? Ты когда была маленькая, я тебя им лечила, очень быстро вылечила. Попробуешь, скажешь, вкусно или нет? Хорошо. Сало обжарилось. Уменьшим огонь до минимального и перемешаем. Будем топить сало около 40-50 минут, время от времени перемешивая. Вы увидите, как кусочки сала становятся румяными и уменьшаются в размерах, а жира становится больше и больше. Кастрюлю ни в коем случае крышкой не накрывать. Готовому смальцу даем остыть в кастрюле 10-15 минут, а потом через сито переливаем в сухие чистые баночки. Жидкий смалец оставляем на час на столе остывать. Мой дедушка называл шкварки советскими чипсами. Он их солил и кушал. Ну, это явно на любителя. Мелисса тоже решила попробовать шкварки. Пробуй. Как тебе? Вкусно. Вкусно. Потрясающе. Тогда кушай на здоровье. Ты знаешь, что в советское время чипсов не было? Ну что ж, наш смалец полностью остыл. Поставим его остывать полностью в холодильник. Закрываем крышечкой, чтобы он не напитал других запахов. Приступим к приготовлению молочного коктейля от бронхита. Нам понадобится стакан молока, мед и смалец. Стакан молока разогреваем. В молоко добавляем пол-столовой ложки смальца и хорошо перемешиваем. Снимаем молоко с огня и добавляем в молоко 2 чайные ложки меда и хорошенько снова перемешиваем. Наш волшебный коктейль от бронхита готов. Наше молоко готово. Наливаем. Сейчас Мелисса будет пробовать и скажет, вкусно ли или нет, воняет ей козой или нет. Пробуй. Горячо. Горячо? Ну, вкусно? Употреблять 2-3 раза в день в течение недели. И ваши хрипы и кашель пройдет. Подписывайтесь
Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки. Всем пока-пока! Готовить легко.